Я немножко хотел коснуться игры сборной Исландии. Это очень хорошая команда. Она на протяжении уже достаточно долгого времени демонстрирует это. Команда сбалансирована. Она знает, как, как обороняться, она знает, как атаковать. И если ей, ей дать возможность, она будет контролировать мяч. Арон Гуннерсон – это капитан команды, действительно, который зажигает э, в плане характера. Он ведет команду за собой. И то, что не будет играть одного из лидеров, это, конечно, плюс для нас. Ситкерсона – это очень хороший нападающий, который забивает очень много мячей. Поэтому где-то для нас это большой плюс. И самое тяжелое, это прежде всего угловые и ауты, которые они просто идеально делают. На мой взгляд, что будет играть самую большую составляющую в этой игре, в первую очередь это количество борьбы, которое мы выиграем. Значит, это очень важно. И количество подборов, которые мы выиграем. Нападающие, которые есть у нас, они в своих клубах не всегда получают достаточно игровой практики. Это большая проблема, и будем думать, как решать ее. Волнение есть, конечно, не буду скрывать, это нормально, это присуще. Потому что это начало новой моей работы, и все-таки при... мы играем с очень хорошей командой. Поэтому волнение есть, и очень плохо то, что мы играем при пустых трибунах.